Всегда, когда мы встречаемся, у нас есть несколько поводов для беседы и разговора. И сегодня, оказывается, у нас День свободы и достоинства, День Святого Архангела Михаила и прочих небесных сил бесплотных. И много других еще событий происходит. Вот, например, к сожалению, лично мне знакомый недавно погиб митрополит Луцкий и Волынский Олег Ведмеденко. Да, шел спокойно по тротуару, и его сбил насмерть. Ну, он умер потом в больнице, но, так сказать... Давно? Да, буквально неделю. Даже на соборе был. Да, помнишь, я к чему опять? Что, конечно, не только от вирусов, не только от других причин, и в том числе иногда, как говорится, и не ожидаешь ни от чего. Да. А он несколько книжек написал, у меня есть пару его книжечек. Храм успел построить, и вот в этом храме его как раз и отбивают. Поэтому, друзья дорогие, когда мы и внутренний храм строим, но мы ни от чего не гарантированы, и нам не все открыто о нашем жизненном пути. Поэтому у нас еще больше задач, чтобы обретать мудрость и правильно вести себя в этом мире и в этой жизни. Сегодня у нас трудный будет разговор на самом деле, потому что по этому празднику Архангела Михаила и прочих сил бесплотных у нас уже были лекции, напечатаны одни в одной из моих книжечек. Я еще раз говорю тем, кто, может быть, не видел и не читал, я выпустил около 30 книжечек, это вот одна из них. И вот здесь как раз на обложечке есть картина знаменитого художника и мистика и поэта Уильяма Блейка «Лествица Иакова». В Ветхом Завете написано, что когда Иаков на камне уснул, ему приснился сон, и он увидел лестницу, вверху которой был Бог, а ангелы восходили и нисходили по этой лестнице. Лестница Иакова. И вот лучшая книга об ангелах, если вам попадется, отец Сергий Булгаков, так и называется «Лествица Иаковлева». На старославянский манер, так архаично он назвал, анализирует полностью богословскую концепцию ангелов. Кроме этого, это серьезная книга, которую я рекомендую прочитать. А не рекомендую и демонстрирую вот такие книги. Вроде как заманчивые, вроде как про ангелов. Ангелы могущественные защитники. Но авторы книги претендуют знание имен всех ангелов. Сотни, а то и тысячи. Мы можем там попросить, чтобы они потише немножко, да? Потому что это тоже будет записываться. Запись идет, если можно, потише. А во-вторых, мы должны себе как-то сформулировать, где грань между религией и магией. И где кончается вера и религия, и где начинается магия. Как вызвать ангелов? Как подготовиться к вызыванию ангелов, в том числе темных и злых, тоже можно вызвать для чего-то. Потом, как их обратно отправить. Шутки шутками, это мы должны с вами понимать, что претензия на такое – это уже магия, а не вера и не религия. И вот тут как раз тонкий водораздел. Если мы говорим о вере, то мы для чего встречаемся и уточняем наши понятия, чтобы нам немножко представлять, где может начаться эта грань, за которую нам предлагается, вообще-то, мягко выражаясь, так не заходить и не заступать. Очень многие люди претендуют на мистический опыт. Покойный Олег Ведмеденко
Он говорил мне: я мистик. В чем это выражается? У меня мистический опыт есть, у меня видения были, я слышал такие-то указания, мне показывали то-то и то-то. И вот еще один пишет, значит, я, говорит, на подключении с высшими сферами и силами поговорил с владыкой, и он мне сказал, что Дева Мария умерла в Крыму, в Успенском монастыре под Бахчисараем. Вот. И Христос родился в Крыму. Вот почему, мол, он нужен России, и поэтому они его и заняли. Вот. И это с претензией, что мне это открыто, и я убежден в этом на моем мистическом духовном опыте. И поэтому у нас тоже возникает вопрос, мы неоднократно с вами говорили, а как же сохранять трезвение среди таких потоков информации и претензий, в том числе на обладание особыми откровениями, мистическими опытами. Поэтому мы сегодня, поскольку говорили об ангелах и говорили об архангелах, сегодня мы немножко поговорим о демонах. А что делать? Есть целая наука, демонология. Так же, как ангелология есть, так есть целая наука, ангелология. Это из богословской энциклопедии материал. И мы с вами сегодня попытаемся, так сказать, немножко привести в систему эти наши знания. Метод и подход, который трезвый, он включает в себя опору на нечто, что может считаться аргументом. И поэтому мы с вами чаще всего берем Священное Писание, Новый Завет и, например, так, что сегодня праздник, какой светский, да, какой день свободы. Хорошо, что написано о свободе в Писании? Можем интересно так посмотреть. И 8 глава Иоанна, 32 стих. И он как раз так интересно пишет здесь немножко. Говорит: если пребудете в Слове Моем, то вы будете истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными, сказал Христос слушателям. А окружающие иудеи говорят: мы семя Авраамова, и никогда не были рабами, и никому. Нам не от чего освобождаться, мы уже свободны. И многие люди сегодня тоже считают себя достаточно мудрыми, достаточно свободными, в упор не видят ни оккупантов римских, что тогда обстановка была конкретная. Видно, нынка Палестина под римскими загарбниками, значит, 3 державных мовы, латинская, греческая, еврейская. Значит, ничего не изменилось за 2000 лет. И возникали проблемы тоже. Одни рядом с Иисусом Христом ходили, назывались сикарии, кинжальщики. Другие назывались саддукеи, которые не верили даже в бытие ангелов, о которых сегодня предполагается поговорить. Вот. А третьи фарисеи говорили, что они верят в бытие ангелов. Саддукеи, кстати, считали, что не надо спориться с властями. Римские, московские, какая разница. И власть есть власти, всякие власти от Бога, и поэтому живите себе тихо, молчите в тряпочку, если можете, зарабатывайте что-нибудь. Остальное вообще не ваша ответственность, не ваше дело. Многие сегодня так думают. И поэтому мы с вами начнем издалека. Во-первых, если мы не устоим в Слове Христовом, Он говорит, что вы не будете свободными, а если вы познаете Слово и в нем утвердитесь, вы будете свободными, в том числе от заблуждений. Потому что возникает вопрос, от чего освободились-то? И для чего освободились? И надо уточнять понятия. Поэтому первый вопрос – это смысл и цель вообще жизни и мироздания. Об этом нам немного открыто, и мы можем
что-то предполагать тоже только на основании того, что открыто в Священном Писании. Потому что неверующие прагматики и грубые материалисты, они говорят, да нету в жизни смысла никакого, и цели никакой нет, и жизнь возникла случайно. И поэтому какая закономерность? Ни в Солнце, ни в Луне, ни в звездах, ни в притяжении никакого смысла нет. Так сложилось исторически. И так устроено, естественно, природным, ничего сверхприродного нет. И поэтому в лучшем случае вот, придерживайся так, хотя бы закона тяготения. Может быть, не разобьешься там о стену, которая перед тобой. А вот Библия нам интересно говорит. Откровение Иоанна Богослова, Апокалипсис. На небе была война, и архангел Михаил и ангелы его воевали. И они воевали против кого? Против змея древнего, который увлек за собой и своим хвостом там с неба утащил там третью часть звезд. Но они были повержены на землю. Даже из вот этой краткой фразы, мы не будем все места Библии, хотя их не так много, на эту тему анализировать, следует интересная концепция. Внимание. В результате духовной катастрофы в космосе, потому что в книге пророка там Исаии, Иеремии есть два интересных места, «О, как упал ты с неба, Деница, сын Зари, разбился о землю, вселенную сделал пустынью, а хотел возвести свой престол выше престола Божия, а был осеняющим херувимом, все у тебя было нормально, но не устоял в добре, не сохранил своего достоинства». Так написано в Библии, очень интересно. Ангелы, не сохранившие своего достоинства. Это мы в День свободы и достоинства говорим, сегодня праздник, так называется. Свобода и гидность. А оказывается, стоит не сохранить достоинство, утратишь свободу. А если утратил свободу, какое у тебя уже останется достоинство? Если ты уже находишься в тюрьме на изоляции, это как там называлось? Там ЛНР, тюрьма, жестокая изоляция. Поэтому, понимаете, так оказывается, и в космосе, по описанию библейскому, тоже есть духовная борьба и духовная война. И если трактовать вот эти, потому что образная речь Библии говорит нам, все, что описано и происходило с ними, есть образы. И написано нам назидание и наставление. Но эти образы, это происходило и для нас как образы. И мы должны какие-то выводы сделать для себя, чтобы получить назидание и наставление из этих образов. И вот получается, что можно сделать такие выводы из этих слов кратких, что целью и смыслом существования человечества на Земле является подготовка к восполнению того недостатка, который возник в небесном воинстве. Раз оттуда выпала третья часть небесного воинства, надо восполнить полноту. И люди существуют для того, чтобы научились жить на земле небесной жизнью и удостоились занять место отпавших ангелов, не сохранивших своего достоинства. Потому что редко люди задумываются, вообще зачем это все это затеряно в космосе, зачем эта вся история, зачем эта вся концепция, зачем вообще все. Оказывается, Библия дает и один из возможных ответов. Оказывается, есть цель и есть смысл, и вот вам одна из концепций, какой это смысл. Конечно, некоторые люди, неверующие, говорят, да, мы знаем, это инопланетяне затеяли там по своим космическим целям, устроили тут эксперимент, нас тут запустили, мы тут вырастаем, потом кого-то заберут, кого-то уничтожат, значит. И получается почти аналогичная модель, но в любом случае
нам Библия говорит о том, что, вы знаете, говорит, некоторые люди подходят под категорию ангелов. Поэтому даже в период пандемии не забывайте гостеприимство. Некоторые, сами того не подозревая, оказали гостеприимство ангелам. Так написано в послании апостола, очень интересно. Оказывается, иногда там кто-то позвонил, постучался, скребется там где-то под дверью, мы так выглянули в окошко. О, опять соседка пришла, наверное, денег взаймы попросит. Открывать, не открывать, общаться, не общаться, ответить, не ответить. А оказывается, она по природе только соседка, и человек, и женщина. А по функции она ангел. Ангел в переводе означает вестник. И человек может принести тебе весть об истине, о Боге, о чем-то, что случилось. И мы должны понять вот эту принципиально сейчас важную такую сторону этого вопроса. Ангел – это не название природы существа, это название его функции, служения. Он весть приносит, он вестник. И когда человек принес тебе какую-то весть, он ангел по функции. Но мы с вами вообще забываем, что Христос – это не имя. Как и Будда – это не имя. Не имя собственное. Это, оказывается, обозначение статуса, состояния, помазание Божие. Если о Христе. Христос. Это не фамилия. А так мы говорим, Иисус Христос, как Витя Верязкин, там, имя или фамилия и так далее. Оказывается, это не фамилия. И Будда это не фамилия. У него была своя там Сакьямуни, Шакьямуни и так далее, и так далее. Была своя фамилия и имя. А это, оказывается, было его статус и состояние, достигший просветления, уразумевший и понявший что-то. И те, которые его путем идут, путем Христа, они стремятся к помазанию Божьим Духом. И даже по некоторым толкователям, что когда достигнут и когда придет время, например, там, в Новом Иерусалиме, на новой земле, в Царстве, каждый почему-то получит белый камень, что-то это обозначает тоже символически, а на камне будет написано имя. Толкователь говорит, какое имя можно еще, кроме... У меня же есть вроде свое собственное имя. И некоторые толкователи говорят, на камне на этом белом у каждого будет написано Христос, помазанный Святым Духом. Ну, потому что вообще-то написано в этом же Евангелии от Иоанна. Я вам задачу ставил, вы все боги, и сыновья Всевышнего все вы. Но вы умрете как человеки, если будете обижать сироту, вдову, неправильно действовать и так далее, и так далее. Поэтому по одному из определений одного из богословов, Григория Богослова, жившего в конце III, начале IV века, человек вообще-то в принципе это животное, но это животное, которое получило повеление стать Богом и находится в процессе обожения. Или вступает на этот путь и идет поэтапно, постепенно. Вот, ну, как, например, по этой лестнице Якова там восходят ангелы, а другие ангелы не сходят, в том числе ангелы, не сохранившие своего достоинства, падшие ангелы. А потом сохраняются где-то там для наказания и других процессов. И вот получается, что мы с вами немножко нарисовали эту картинку, и еще ее теперь дополним. А как же так произошло, что этот древний, невеземей обольщающий, вот увлек за собой эту третью часть звезд, и что небеса опустили на целую 1/3. И теперь надо людям становиться ангелами, вести ангельскую жизнь и восполнять этот недостаток, эту пустоту заполнять. Тем более, что вы, наверное, слышали, что те, которые считают, что для этого нужен подвиг и надо совершать подвижничество,
мужчины и женщины, которые условно встали на этот путь, ну, в лице лучших своих представителей. Наверное, вы читали или слышали, что монах – это ангельский образ. И когда человек становится на путь подвижничества строгого, на монашеский путь, как один из путей этого, то он это обретает на себя монашеский образ. По-гречески схема. Схема. Образ, модель духовного ангельского образа жизни. Мы никогда почти не вникаем в суть этих понятий, может, мы их слышали. И иногда такую чушь несем, там типа, ой, что-то мне 40 лет, никто не взял замуж, то ли рожей не вышел, то ли характером. Пойду-ка я в монастырь, стану я невестой Христовой. И думают некоторые, но если на земле никому не оказалось не нужна, ни с такой рожей, ни с такой кожей, ни с таким характером, ну с чего ты решила, что Христу ты нужна будешь как невеста? Я шучу, вы понимаете, что иронизирую, но мы до идиотизма доводим некоторые понятия. Слово «монах» в переводе означает не одинокий и не замужний или не женатый. Да, единый, внутренне единый, цельный. Моно – это не стерео, это достигший единства, внутреннего единства человека. Дух, душа и тело у него в единстве, в целостности. Это целостная личность, которая преодолела распад в себе и раскол, и в единстве с Богом находится. И даже если он женат и живет в семье, но он в этом состоянии, он настоящий монах. А тот, который в монастыре живет, типа Павел Лебедь, Господи, простите, настоятель Лавры Киево-Печерской, по кличке Пашка Мерседес. Ну, мы смеемся, иронизируем, но мы должны с вами понимать, что мы до абсурда доводим некоторые понятия и не вникаем в их подлинный смысл. И тогда получается, что они так далеко отстоят от принципов Священного Писания, их адекватного понимания, что люди, живя в этом, они даже одним в голову не приходят, а другие знают, но идут по этому пути. И когда ему говорят, а ты что-то сам себя не так ведешь, ты чем занимаешься? Он говорит, как? Хозяйством. У меня ферма, коровы, молоко, творог, значит, для всего монастыря, у меня бизнес, у меня доход, у меня все нормально. Потом написано, многие придут ко мне в тот день и скажут, Господи, мы же Твоим именем назывались, и ферму называли Твоим именем, и монастырь называли Твоим именем. А Христос скажет, отойдите от меня, я никогда не знал вас, и вы никогда не знали меня. Вы занимались не моим делом, а своим делом, оказывается. И поэтому, когда мы с вами начинаем говорить об этом, мы подходим к ужасной тайне. Написано, что тайна спасения, есть такое понятие в Писании, и есть тайна беззакония. И она уже в действии тоже. И, кстати, ангелы, написано, желают проникнуть в эту тайну. Ангелы не все знают. Мы иногда думаем, люди не все знают. И думаю, что ангелы, они вроде духи, они должны больше знать. И некоторые предполагают, что да, некоторые ангелы могут знать, что им открыто побольше. Наверное, особенно когда поручение дается. Иди к Деве Марии. Я говорил, знал, куда пойти, что сказать. И в этом смысле знал больше, чем окружающие люди. И даже члены семьи Иосифа и так далее. А другие ангелы, им не открыто, потому что в это не поручалось, и они не все знают. И написано, сами желают проникнуть. Так вот, мы подходим к ключевым моментам принципиальным. Хорошо, что мы все собрались, настроились. Значит, помните такое слово? Слово Божие острее меча обоюдоострого. И оно проникает до разделения составов и костей, и мышц, и до разделения души и духа. Так вот это свойство очень интересное. Обоюдоострость и способность разделяться. Это очень важный принцип,
запомним его и попробуем сейчас его осмыслить. Дело в том, что в Откровении Иоанна Богослова, в Апокалипсисе, Христос говорит: «Я есть звезда светлая и утренняя». И это самоназвание Иисуса Христа. И также мы, наверное, слышали, что и дьявол, сатана, тоже называется звездой утренней и светлой, Люцифером, светоносцем. Слово «Люцифер» в переводе означает «светоносец». Звезда светлая и утренняя. И об этом есть в пророчестве, в книгах пророка Исаии, Иеремии, Иезекииля 2-3 раза написано. И мы можем подумать: так стоп, так кто из них звезда? И какая звезда? Если и тот, и другой звезда, и тот, и другой утренняя. Такое это вроде для нас светлое теперь, а тот вроде как темное для нас. Это звезда. А дальше еще страшнее. Он говорит: Иисус Агнец, он же лев из колена Иудина, и он достоин снять печати со свитка с тайной откровения. Там же в Апокалипсисе. А в послании апостола написано: а дьявол, как лев рыкающий, ходит вокруг нас и ищет, кого из нас поглотить. Оказывается, и тот лев, и этот лев. И тот звезда, и этот звезда. И если мы не научимся раздваивать понятия и понимать, кто из них кто, что лев с плюсом — это Христос, а лев с минусом — это дьявол, мы этих двух львов можем перепутать, отождествить, одного принять за другого. И как мы предупреждены, дьявол может прийти в виде ангела света к вам. Здравствуйте, я Света, в смысле ангел света. И в итоге окажется, что, да, фотинья по-гречески, светоносец. Помните, телевизор у нас был фотон. Поток света, световых частиц, все светлое, оказывается. А это, за этим светом стоит тьма, и это, оказывается, дьявол пришел к тебе в виде ангела света. Вот почему очень важна методология осмысления самого Священного Писания. Потому что сам сатана знал Библию, цитировал ее, пользовался ею. В отличие от некоторых, кто не читает Библию, сатана Библию читает чаще, чем мы. И так и написано, подходит к Иисусу Христу и говорит: ты, наверное, тоже читал. Написано в 90-м псалме, что понесут тебя ангелы, и не приткнешься о камень ногою своей. Если веришь в Писание, прыгай с крыши храма Иерусалимского. Как реагировать? Я помню, в моей жизни уполномоченный по делам религии мне цитировал Библию. Говорит: ты же верующий, мы же, говорит, следим за тобой. Ты нормальный парень. Вот. А ты же в Библии читаешь, говорит, всякая власть от Бога, и советская власть от Бога. И раз советская власть решила, через 20 лет не будет религии, а будет коммунизм, значит, это от Бога. Цитирует Библию. И если не уметь или не иметь способности и желания осмыслить, а я иногда внутренне бывает, что дрогну. Потому что он говорит: ты что думаешь, 250 миллионов населения Советского Союза, все идут не в ногу, а ты один идешь в ногу. Все идут не туда, а ты один идешь туда, куда надо. И я по себе действительно думаю: неужели все идиоты, я один мудрый? Или наоборот, все мудрые, я один идиот в этом состоянии. Так что тот чиновник по делам религии тоже методологию применял определенную, почти сатанинскую. Поэтому, оказывается, надо не просто читать Библию, а надо читать Библию, оказывается, к ней нужна голова еще, к Библии. Размышление нужно, трезвение нужно. А так откроешь. Некоторые же говорят: а я так поступаю, говорит, я вот открываю, говорит,
пальчиком раз, что попало, говорит, ты прочитал, и сегодня на день не программа. Ну и один, говорят, поступил так. Так открыл. Иуда пошел и повесился. Он думает, что-то не то, надо второе какое-то. Открывает следующее. Иди и ты делай так же. Механический подход. Буква способна убивать, только дух способен животворить. Поэтому мы должны с вами понимать, что метод – это путь по-гречески. И Христос сказал: «Я есть путь, истина и жизнь». Путь по-гречески – методос. Я есть метод. Какой метод? Метод единства и борьбы противоположностей. Метод раздвоения. Если ты видишь, что этот лев с большой буквы, лев из колена Иудина, достойный снять печать из книги Откровения, а тот лев, который рыкающий и ходит вокруг нас, ищет кого поглотить, то это разные львы, которых нельзя отождествлять. Один с плюсом, второй с минусом. Один лев с большой буквы, второй лев с маленькой буквы. И оказывается, и звезды разные. Звезда от звезды разнствует в славе. Написано в 15 главе первого послания к Коринфянам. И эта звезда вроде тоже светлая, и вроде тоже утренняя. И да, Люцифер. Тоже звезда, и тоже светлая, и тоже утренняя. Денница, там написано, кто читал в книге пророка. О, как упал ты с неба, денница, сын зари. Вселенную делала пустынью. Поэтому в 19 веке в конце выходил такой журнал, издавала его Елена Блаватская. Журнал назывался «Люцифер». И некоторые: ой, так это же был оккультизм, это же было все темное, теософия неправильно. А вы же понимаете, название правильное. Нести свет людям, быть Люцифером, светоносцем. Чувствуете? Вот почему мы говорим о том, что надо трезво различать. А критерий развлечения, вот оказывается, надо вырабатывать. Потому что люди говорят: так много толкований, и каждое вроде обоснованное. И, в общем-то, иногда теряешься и не знаешь, какое особо правильное. И поэтому мы с вами говорили об источниках наших познаний и о критериях определения их достоверности в прежних лекциях, беседах. Вот, поэтому сегодня мы с вами пойдем снова вот этим путем. Вначале сотворил Бог небо и землю. Под словом «небо» надо понимать не только букву и атмосферный слой небесный, а понимать более глубоко и широко все невидимое пространство духовное. И там же и ангелы были. Ангелы были сотворены раньше людей, исходя из этого. Вначале Бог сотворил небо, потом Он сотворил землю, потом Он только на земле сотворил человека. Вот такой порядок и логичный, и соответствует в смысле Богу. Почему? Потому что, опять же, если Бог — это благо, истина, добро и красота, и Он есть совершенство, то из рук совершенного Бога вышло и совершенное творение. Небо чистое, светлое, голубое. И вот некоторые толкователи говорят: что ж такое? А откуда взялась вторая половина фразы? А земля почему-то была безвидна и пуста, и тьма была над бездной. Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. И откуда вообще взялась тьма, неустройство, и вот это хаос в земле, который пришлось потом 6-7 дней упорядочивать, превращать его в порядок, этот хаос. И поэтому некоторые толкователи, запомним пока кратко, считают, что катастрофа вот эта небесная, духовная, с которой мы начинали, произошла между первой и второй фразой
которые мы с вами сегодня произнесли. Вначале сотворил Бог небо и землю, точка. Все было светлое, красивое, совершенное и так далее. Потом упал с неба Деница, сын Зари, разбился о землю, вселенную сделал пустыней. И тогда Духу Святому пришлось носиться над водой и над землей, устраивать и в определенном порядке следования этапов благоустроения вносить порядок в хаос. Поэтому 6 дней творения – это вторичное творение, которое было на самом деле устроение, упорядочение. Я не навязываю вам эту концепцию, но если вы откроете там толковая Библия для бестолковых читателей, профессора Лопухина, 12 томов, в первом томе, там это описано в толковании на первый стих Библии. Я просто для примера. И мы с вами, есть, да, читали? В электронном виде тоже есть. Сейчас для ленивых все есть. Кнопочку нажмешь, и тебе все выскакивает. Представляете, раньше как было? Не было ни кнопочки, ни Гугла, ни Википедии. Приходилось работать. Да. Поэтому некоторые рай считают там, где работать не надо. И так себе рай представляют. А другие, да, один писатель себе рай представлял в виде бесконечной и вечной библиотеки. Потому что он был сам директор библиотеки в государстве Бразилии. Ну вот, и вот мы пришли к моменту, как же этот Люцифер, утренняя звезда, в светлом небе, вдруг упал с неба или был свергнут с неба. А до этого вообще-то, да и после этого, вы же помните первую главу книги Иова, написано, что периодически Бог собирал сынов Божиих на пятиминутку, на совещание, на заседание, на разборки. И между ними приходил сатана, написано. И в этот раз пришел между сынами Божьими и сатаной. И Господь, это еще доступ был, а может даже и есть. Я не проверял, но вообще-то в Новом Завете написано, а я видел, как сатана спал с неба, как молния. Помните, да? Поэтому возможны варианты. Сегодня доступа, может быть, уже нет, потому что некоторых ангелов, не сохранивших своего достоинства, сохраняют где-то там под каким-то замком, и они ограничены. Тоже интересный вопрос, правда? Важный. Поэтому мы идем дальше, и оказывается, ангелы при сотворении были наделены дарами божественного творческого результата деятельности, разумом и свободой. И вот как раз тут начинаются проблемки, потому что у нас возникает вопрос, как могло случиться, что осеняющий Херувим, который совершал служение возле престола Божия, вдруг сам не захотел быть в единстве и в гармонии с Творцом и с Богом, еще и других треть за собой увлек, и стал называться вот таким образом древним змеем. Ну, насколько древним. И Бог условно называется ветхий днями, и змей древний. Ну, нам трудно это сегодня вообразить во времени, но тем не менее. Так вот, оказывается, наделение творения свободой и выбора и разумом – это шедевр творческой деятельности Творца, с одной стороны. Выше ничего нельзя сотворить, кроме как рядом с собой поставить еще одну свободу, да еще и разумную. Это шедевр деятельности Творца. Мы даже в уменьшенном виде мы продолжаем обезьянничать и копировать Творца. И тоже, когда сотворим, например, дитя, ребенка, мы на самом-то деле поставили рядом с собой еще одну свободу, потенциальную, будущую, еще один разум,
И потом начинаем понимать со страхом и ужасом, что эта свобода, она требует какой-то тренировки, ограничения, испытания, иначе она может завести не в тот угол квартиры, вот, и не в ту розетку пальцами, и вообще не туда, куда надо. И приблизительно по аналогии Бог, в общем-то, хотел проверить устойчивость этой свободы и разумности ангелов. И вот думаем, чего не хватало на небе этому светоносному ангелу? Блаженство, небеса, Господь, все ясно, все четко, все свободно, все разумно. Вот интересно, правда? А оказывается, свобода – это такой момент, она свободно выразить недовольство. Говорит, а почему тебе это не нравится? А вот хочу. А вот по моей дурной злой воле, но хочу пожить хотя бы моменты, хотя бы минутку. А вот наперекор. А вот вопреки. И вот этот светоносный ангел проявил недовольство, неудовлетворенность. Мы думаем, что это какие-то страшные проявления и качества у сатаны, у дьявола. Оказывается, недовольство и брюзжание – это зачаток. Потом может развиться в дьявольское противостояние и упорство. Поэтому ропотники, о которых в Библии тоже написано очень интересно, она все ропщет. А словарь Дарвин говорит, не гневи Бога ропотом, молись Ему шепотом. Очень интересно, что ты даже дары свободы, и дары мудрости, и дары благости, ты можешь не принять и проявить вот это, потому что без этого и нет свободы. Это свобода сказать нет. Это свобода не принять. Это свобода сказать не хочу и не буду и не люблю. А без этого нет свободы. У свободы есть вторая сторона. Не только сказать да, но и сказать нет. Без этого она не свобода. И когда Бог сотворил такую свободу со способностью в минус прийти и сказать нет, то в каком-то смысле Он сам породил и неприятность. Почему потом неоднократно написано, и воскорбел Господь в сердце своем, и пожалел, что сотворил человека. Помните, да? Да мы как бы мы эти слова не понимали, но оказывается, приписывая Богу человеческие наши эмоции, мы тоже на самом-то деле думаем, что да, зря я эту волынку затевал, наверное, думаю, надо было. А с другой стороны, на кого бы я изливал свою благость, любовь и милосердие? Получалось, Творец как бы, мягко так выражаясь, нуждался в творении. Но чтобы было на кого изливать хотя бы свою любовь, свое милосердие, с кем разделять свои дары. Бытия, блаженства и так далее. Может быть, это неаккуратные выражения, потому что в учебниках, идиотских часто учебниках богословия пишут, Бог вседовольный, вседблаженный, и Он был бы в блаженстве, даже если мира и не было бы. Мир не может ничего добавить Богу, поскольку Он вседовольный и вседблаженный. Бог не нуждался в этом мире, и нашел его этот мир вообще. Так это зачем Он его тогда сотворил? И поэтому в Библии написано, если бы не любил, не сотворил бы. Не сотворил бы, если бы ненавидел. И тогда получается, что если Бог есть любовь, а свойство любви изливаться на объект и предмет своей любви, и делиться этой любовью, то любовь была побудительным мотивом, причиной и целью творения. Образно мы говорим, хотя буквально почти так написано. И вот тут возникает вопрос, Бог одарил бытием, да, вот, ангелов и потом и человеков. Но одарив бытием, в это бытие входит свобода выбора и разум. И Бог говорил, рассуждай. Я, говорит, тебе вообще-то предложил и жизнь, и смерть. Выбери жизнь, я тебе советую.
чтобы жил ты и потомство твое. Но, впрочем, ты свободен в выборе, несмотря на мое предупреждение и пожелание. Поэтому свобода – это не только шедевр деятельности Творца, это и высшая опасность. И в индивидуальном плане, и в плане социальном, и во всем. Поэтому дар свободы тоже обоюдоострый. Потому что, может быть, это свобода от согласия с Творцом, это может быть свобода в Боге, а может быть свобода от Бога, и от ответственности перед Ним. И вот это куда пойдет эта свобода, в плюс или в минус, в согласии или в противостоянии, вот это как раз и есть принцип раздвоения понятий. Поэтому на самом-то деле, я еще раз повторю, слово демон встречается в Библии, не только в греческом тексте, в тексте оригинала. Когда апостол Павел пришел в Афины и начал говорить им о воскресении, там написано в оригинале, они подумали, что он проповедует им других богов. И там на месте слова богов стоит демонов. А очень интересный момент, потому что потом апостол Павел говорит, так все боги народов это на самом деле демоны. И это с одной стороны страшненько, а с другой стороны и возникает вопрос, а какое согласие Христа там с Велиаром и так далее, и так далее. И получается, что даже конкретными именами названные, там, Вельзевул какой-нибудь там, князь там мух или помоет, значит, тоже оказывается маленький, но божок в своей сфере, хотя бы в сфере помойки, хотя бы в сфере мух. И поэтому мы с вами должны осмыслить, что демон начинается тогда, сказал один христианский писатель, когда на губах ангела появляется пена раздражения и ненависти. Тогда ангел превращается в демона. И вот эти превращения, оказывается, и в людях происходят. И вы прекрасно помните, что когда беседовал Иисус Христос, за кого меня люди почитают, ученики говорят, одни тебя считают пророком, другие там те, третьи, воскресшим Иоанном Крестителем. Он говорит, ну а вам как кажется, кто я такой? Для нас ты Сын Божий, молодцы, нам это открыто свыше, не плоть и кровь вам это подсказали. Вот. Но вы знаете, что дальше закономерно следует из этого. Какая судьба Сына Божия, что предстоит сделать, на что пойти, на какую Голгофу. Да мы, говорит, услышали, но даже слышать не хочется. Зачем тебе это? Неужели нельзя помочь людям другим способом, путем? Умный в гору не пойдет, даже если это гора Голгофа. Учитель говорит, не ходи ты на эту Голгофу, да не будет этого с тобою. И тут вдруг Иисус Христос говорит, сатана, отойди от меня. 2 минуты назад он был Петр. По учению Римо-католической церкви первосвященный апостол, основатель Римо-католической церкви, первоверховный, да, называют. И он же, 2 минуты спустя, он же сатана. Именно поэтому и Лев Толстой, и Достоевский в своих художественных произведениях образно так выражались тоже. Иногда, говорит, возникает такое побуждение, если тебе захочется это побуждение осуществить, тебе захочется ударить по дьяволу в человеке. Будь очень осторожен, чтобы ты в этом же человеке не задел и Бога. Потому что дьявол-то с Богом борется, а поле битвы сердце человеческое. И когда у нас нет ни понятия, ни развлечения, ни навыка развлечения, поэтому Слово Божие, которое мы изучаем и должны знать, острее меча обоюдоострого, и оно может отделить одно от другого, и это раздел между ними увидеть, и правильно поступить с тем и с другим. Да.
Дальше страшнее еще. Потому что определение мы должны знать. Евангелие, послание к евреям. Ангелы – это служебные духи, которые посылаются в помощь тем людям, верующим, которые должны унаследовать спасение. И вот это определение – ангелы – служебные духи. Из этого следует, что они слуги, и они служат чему-то более важному и великому и высокому, в том числе спасению людей. И когда по каким-то причинам непонимания или состояния эмоционального, восторженного или устрашающего, апостол Иоанн, написано, пал ниц на землю перед ангелом, который ему откровение сообщил и принес. Ангел его поднял и говорит: не кланяйся мне, я сослужитель тебе, Богу поклонись, а не мне. На этом основании в догматическом богословии повторяется то, что Христос повторял как заповедь: Господу Богу твоему одному поклоняйся и Ему единому служи. И не делай никакого изображения, в том числе ангелов, и не кланяйся им, и не служи им. Значит, статус человека выше ангела. В предназначении – да. Потому что написано, тот мир сберегался там, был сотворен из воды и водой, сберегался там для тех-то дел и так далее. А этот мир сберегается для огня и погибели нечестивого человека. И следующий мир будет покорен не ангелом, а человеку. Поэтому в предназначении человек выше ангела. Почему? Потому что ангел – это, как там сегодня написано в названии праздника, что это память архангела Михаила и прочих небесных сил бесплотных. Ангелы – это бесплотные силы, физически невоплощенные, которые могут воплощаться, когда надо, для какой-то миссии, а сами по себе духи бесплотные. И поэтому легко быть ангелом, когда ты не обложен плотью, когда ты дух, чистый или нечистый, но ты живешь не в теле. А провести ангельскую жизнь в теле – это более высокий подвиг. И поэтому будущий мир для тех, кто достойно проживет земную жизнь и будет удостоен в новом теле, на новой земле, под новым небом, в Новом Иерусалиме жить, ангелы там будут ниже человеков. Они и сейчас служебные духи. Поэтому, кстати, одна из причин, почему Деву Марию называют честнейшей херувимов и славнейшей без сравнения всех серафимов. Поскольку она послужила рождению Спасителя, то она в этом выше других, другие в этом служении этим способом не участвовали. Тоже интересный момент. И в этом смысле человек тоже выше ангела. Другое дело, что это принципы иерархии. Мы о нем не должны забывать. А нам это может не всегда понравиться, но написано: всякой жене глава муж, всякому мужу глава Христос, а Христу глава Бог. То есть принципы иерархии проводятся постоянно. И когда сегодня мы понимаем, что эмансипация, уравнивание, но не всем не нравятся даже слова, а не только там действия. Там хотели назначить женщину министром обороны. Не только поняли, что мужское воинство может не воспринять, не готово еще женщину министра обороны. Но, а Европа говорит: а где же вот эта гендерная ревность? Сколько у вас женщин в Верховной Раде, сколько у вас женщин в начальстве, сколько у вас женщин? И подтягивайтесь, говорит. И в этом нет каких-то инсинуаций. Но если вы заявили,
что вы хотите в Европу с ее принципами, структурой и функционированием, вот тогда пытайтесь соответствовать. Не хотите, не надо. Но вы же сами попросились к нам, не мы же к вам. И в этом смысле получается тоже парадокс такой. Да, для меня тоже не очень звучит, там, как сказать, да, вот эти феминитивы надо для гендерной ревности вносить. Вы должны выражаться теперь там мисткиня, не знаю, прокуракиня, там, адвокатиня, как ее там называют, что все должно быть, вот эти феминитивы, значит, новые названия статуса женщины, их служения, профессии и так далее. Ну, корявенько звучит, непривычно просто, мисткиня, непривычно. Может, оно потом и привыкнется, и все будет нормально, грамматически и стилистически. Сегодня пока не ложится, не всем на восприятие. А тем более реальность, которая стоит за словами. А за словами стоит реальность какая? Ангелы, они же бесполые существа. И Бог — это Дух. И в принципе, конечно, про Бога тоже неправильно говорить, что это Он, что это Отец. И поэтому феминистки говорят: а где мать? Мать вашу? Что это вы Бога изображаете, так сказать, не соблюдая опять гендерную ревность и так далее. Мы можем улыбаться, но это проблема на самом деле. Из-за того, что люди написали это в патриархальные времена, было бы это в период матриархата, наоборот, там бы все было в женском роде. Да, язычество, где-то каменная баба. Там. В Днепропетровске стоит там в музее, там в степях и так далее, и так далее. Ну, тогда господствовала каменная баба. Все понятно. И был период матриархата. Писали бы тогда Библию, везде была бы баба, мать ваша, и все было бы на месте, так сказать. А вот, поскольку это было в период патриархата, а человечество вот волнами развивается этапами. И поэтому мы должны понять очень важный принцип. Почему Христос сказал, что буква способна убивать? Потому что Бог не мужчина и не женщина. Он Дух. И поэтому, когда мы зацикливаемся на словах, выражающих женский род, или на словах, выражающих только мужской род, на самом деле Бог есть Дух. И Он выше половых различий. А это не всегда сразу укладывается в голове, потому что мы привыкли к терминологии, к словам и так далее, и так далее. Вот. Тоже как ангел, ангелица, король, королица, сапожник, портной, значит, кого как называть, это слова. Это слова, а за словами стоит опять в том числе духовная реальность. И поэтому, как недавно Папа Римский говорит: да успокойтесь, нет у ангелов крыльев. Там спорили, так художники нарисовали, не так крылья, неправильно нарисовали крылья, на тех крыльях нельзя летать, сразу упадет, значит, и все, и начали анатомически и физиологически эти крылья оценивать. И вы же знаете, там где-нибудь там у Рафаэля, там в Сикстинской капелле, там какие-нибудь ангелятки такие полуторагодовалые с вот такими маленькими крылышками. Ну и вроде как не соответствует. Без тельца и крылышком и так далее. Это мы смеемся, а на самом деле реальная проблема. И Папа Римский как-то тоже в сердцах говорит: да нету у них крыльев вообще. Как нету крыльев? Ну, являлись они и могли являться в образе с крыльями. Там, где на камени гробне, там ангел сидел, там в одном месте ангел, а в другом месте мужчина, молодой человек. Опять же, понимаете? Поэтому подчеркиваю еще раз на этом этапе. Ангел – это термин, обозначающий не природу, а функцию служения. В переводе вестник. Тот, кто приносит весть от Бога. Если для приношения этой вести нужно принять какую-то форму и во что-то воплотиться, это вторая тема уже технического исполнения передачи этой вести.
Если у ангела, если он дух бесплотный, нету гортани, и он не может гаркнуть на тебя, видимо, он воплотится в какого-то существа, у которого есть гортань, артикуляционный аппарат, и он тебе прямо скажет тогда. Соседа. Ну, я утрировал, конечно, но вы понимаете, это слова апостола Павла. Не забывайте гостеприимство, а вдруг к вам ангел придет, а вы думаете, что просто сосед.